about to leave. Already packing, come with me. I'm not really asking, we'll get away. Всем привет! Сегодня мы с вами обновим всеми любимый красный бархат. Ягоды вы можете выбрать на свой вкус. Главное, они должны быть красными, чтобы не нарушать традиционной палитры. И также с сегодняшнего дня у нас стартует майский розыгрыш, но о нем в самом конце. Итак, начинаем. Сначала давайте приготовим малиново-шоколадный слой. Собственно, из-за этого слоя я и поменяла название этой начинки в своем списке. Мне для этого потребуется малина. Я взяла одну пачку 300-граммовую малины замороженной. Далее сливки жирные желательно, сахар и ванильный сахар, желатин замоченный, вода и белый шоколад. Абсолютно любой, у меня, видите, пористый. Нам его, в принципе, все равно топить, поэтому здесь никакой разницы нет. Для начала мы добавляем в сотейник к малине сахар с ванильным сахаром и ставим на средний огонь. Туда же отправляем воду и постоянно помешиваем, доводим до закипания. Снимаем с огня и отставляем в сторонку, пусть остывает. Сливки подогреваем, ни в коем случае не кипятим. Нам необходимо, чтобы они просто растопили наш белый шоколад. Я буду это делать в микроволновке. Все, отправляем сюда белый шоколад. Пусть все это здесь топится. А мы пока растопим желатин. Температура смеси сейчас у меня 40 градусов. Добавляем сюда желатин. Все хорошо перемешиваем. Я, конечно, понимаю, что я всех уже замучила с этими температурами, но если вы хотите заниматься выпечкой, термометр вам будет просто необходим. Я знаю по себе, без дела он лежать никогда не будет. Конечно, не обязательно покупать сразу пирометр. Можно вполне обойтись для начала и игольчатым термометром. Так, все. Нам необходимо процедить через сито нашу вот эту вот малинку в сахаре, избавиться от косточек полностью и смешать обе массы. Смесь разливаю по формам. У меня будет 2 формы заполненные. Одинаковое количество распределяем. У меня формы 16-сантиметровые. Просто это самый ходовой размер у меня. Именно форма резак. Получилось по 230 граммов в каждой форме. Отправляем в морозилку. В морозилку мы отправляем для того, чтобы нам удобнее было застывший слой переложить уже в торт на крем непосредственно. Можно и не ждать прям до того момента, когда она станет каменной, именно эта прослойка. Я обычно дожидаюсь момента, когда уже прослойка держит форму, и все уже достаю из морозилки. Все, отправляем. Теперь можно приготовить коржи. Это будет шифоновый красный бархат. Я этот рецепт сама выдумала и пользуюсь им уже около полугода. И другие девочки тоже им пользуются активно и говорят мне за него спасибо. Рада, что он, кстати, нравится очень многим. Мне для этого потребуется 6 яиц. Разделила на желтки и белки. Я буду делать тесто бисквитное сразу на 2 формы. Если у вас нет 2 одинаковые формы по размеру, то тесто может вполне и подождать, пока будет выпекаться первый корж. Отвлеклась. Про яйца уже сказала. Разделяем на желтки и белки. Дальше идет 2 порции сахара. Одна в белки, другая в желтки. Растительное масло без запаха. Соль. Какао обязательно. Дальше у нас идет кефир комнатной температуры. Жирность кефира не имеет никакого значения. И здесь у меня мука, сода и разрыхлитель. Конечно же, для красного бархата нам потребуется красный краситель. Я буду использовать вот такой вот сухой водорастворимый краситель. Цвет алюра красный. Его нужно не так много, как другие виды красителя. Обычно начинаю со взбивания белков, добавляю туда сразу щепотку соли и начинаю взбивать на самой маленькой скорости миксера. Далее прибавляю скорость и также постепенно добавляю 1 порцию сахара. После взбиваем уже на самой большой скорости до плотного состояния. Переворачивая чашу, белки не должны двигаться с места. Одновременно с этим процессом можно начать взбивать желтки со 2 порцией сахара. Кефир добавляю краситель, растительное масло. И сухие ингредиенты можно перемешать между собой и все это ввести в желтковую массу. Хорошо перемешали, и теперь можно соединить обе массы. Соединять буду в несколько этапов. Лопаткой, движениями снизу вверх, переворачивая. Перемешать необходимо очень тщательно, чтобы не было белых вкраплений белковых в тесте. Либо можно подстраховаться и часть красителя добавить в белки при взбивании. Распределяю тесто по формам. Напомню, что я выпекаю сразу в 2 формах. Формы у меня диаметром 22 сантиметра.
Духовку ставлю разогреваться до 175 градусов. Выпекаются у меня коржи обычно где-то минут 30. Но ориентируйтесь лучше на сухую зубочистку. После выпечки коржи полностью остужаем на решетке, заворачиваем в пищевую пленку и отправляем в холодильник хотя бы на 2 часа, а лучше всего на ночь. После разрезаем каждый корж пополам и все. Мне потребуется для моего торта только 3 коржа. 4-й я заворачиваю опять в пленку и отправляю в холодильник. В морозилке такие коржи могут храниться больше месяца. Он мне пригодится для сборки следующего красного бархата. Ну и перед самой сборкой мы приготовим крем-чиз. Это классический вариант крема для красного бархата. Не будем отступать от правил. Нам для этого понадобятся жирные сливки, сахарная пудра и творожный сыр. Охлажденные сливки начинаем взбивать вместе с сахарной пудрой, постепенно увеличивая скорость до плотного состояния. Потом уменьшаем скорость миксера на самую минимальную и добавляем творожный сыр. Все аккуратно перемешиваем, крем готов. Все подготовительные процессы закончены. Торт я буду собирать по привычке в кольце. По бокам у меня пленка от сахарной бумаги. Ну, в общем, все как всегда. По желанию коржи можно пропитать, но это не обязательно, так как коржи получаются довольно влажные. Я буду пропитывать ягодным сиропом. Сахар, вода и сок после разморозки ягод. Сверху на тонкий слой крема мы будем класть нашу вот эту вот малиновую заготовку, малиновый слой. Стараемся ровно посередине, чтобы разрез был красивый. Заполняем бока кремом, и также тонкий слой у нас будет прямо на малиновой прослойке. Далее опять корж и все повторяем. Последний пропитанный корж укладываем на торт, и сборка будет завершена. Отправляем наш торт в холодильник на ночь пропитаться. Отстоялся наш торт, можно снимать кольцо. Немного подровняем бока. Это у нас будет голый торт. И для оформления верхушки торта я сделала еще порцию крема-чиз. Добавим вот такие вот звездочки. Торжественный момент. Разрезаем торт. Мы будем есть его всей семьей. Самый подходящий для нас размерчик. Вот такой шикарный разрезик получился. Это мой малиновый бархат. Он очень вкусный, я делала его уже несколько раз, всем очень нравится. Если вы любите тортики с кислинкой, то можно сделать вишневый или клюквенный бархат. Все по вашему желанию. Вкус у этого торта просто обалденный. Сначала идет такой в меру сладкий вкус, потом солоноватый, и в самом конце уже идет малиновый привкус. Нам очень этот торт нравится, мы будем его еще не раз готовить. Ну, буду ссылаться, если что, на это видео. Ну и про розыгрыш. В этом месяце мы будем разыгрывать сахарную бумагу, пирометр и набор форм цифры от 0 до 9. Будет 3 призовых места, условия остаются прежними. Подписка на наш канал, поделиться данным видео с друзьями в любой из соцсетей и оставить комментарий под этим видео на странице YouTube с ссылкой на свой репост. Комментарий должен быть обязательно один. Жмем на колокольчик, чтобы не пропустить итоги розыгрыша, который мы объявим 30 мая. Я, как всегда, желаю вам удачи в ваших начинаниях. Всего вам самого-самого доброго.